Стихотворение называется «Макака». Какое красивое слово «макака». В нем слышится что-то от красного мака. За что так назвали прекрасных макак? Ответа пока не найду я никак. Всегда и со всеми воюют вояки. Рассказы и повести пишут писаки. Рыбачат, забыв о семье, рыбаки. Об этом судачат потом судаки. Бумагу марает бумага-марака. Кривляется, видя все это, кривляка. Но что же заставило именно так назвать безобидных и милых макак? Блуждая в догадках, как будто во мраке, я понял, что делают эти макаки. В мозгу засверкали прозрение огни. Наверное, что-то макают они.